функціональних розладів жлунково-кишкового э, тракту. Перемогу здобув препарат «Ножпа» компанії «Санофім Авентіс». На сцену запрошуємо обрет менеджера компанії «Ножпа» Ігоря Камаренко. Плюс быть к судьбе по-настоящему народному образованию, наравному лекарству. На Однако, не совсем уравненно было бы считать, что такой препарат, как ножка, может существовать только благодаря одному человеку. Безусловно, на ножку, на то, чтобы ножка помогала людям в Украине, работает вся команда санофий. И работают тысячи фармацевтов, которые знают, что могут там, где есть ножка, там, спасать. É Obrigado. Okay.